Здравствуйте, зрители Первого интернет-канала. Вы смотрите передачу Интервью недели. И на этой неделе интервью согласился дать, можно сказать, легендарный Василий Вознюк, художник мирового уровня. Василий, здравствуйте. Добрый день. Василий, начнем интервью с первого вопроса. Расскажите для наших зрителей, как все начиналось? Почему именно жанр карикатура? Ну, это, наверное, это, жанр. Это рисовал я как, как и сидите, но жанр определил, скорее всего наверное, из характера веселого. Мне когда-то даже в детстве, когда э, мы жили в военной среде, был капитан, мы знакомы летчики, он всегда выходил, Василий Теркин меня называл. Не знаю почему. Mm -hmm. Может быть, это отразилось. А потом годы пошли, и почему-то ему на карикатуру. Ну, по всей видимости, это так судьбой говорится. То есть, ну, и да, она подчеркивает она, ваш характер. Она, характер вот да, да. Скорее всего, да, потому что ну, и она более востребована в данный момент является. Что именно карикатура. я понял. Первая работа. Вспомните, какая она была? История создания. Ну, честно говоря, первая работа вспомнить довольно-таки сложно. Но мне кажется, что это что-то было с армией связано. Это, потому что тогда я помню, что также был армейский такой советский воин журнал. И в конце на последней страничке была рубрика карикатур, и я там немножко как бы учился на, на, на других мастеров. Выходила, по-моему, была военная тема. Точно, что-то была сказка связанная. Угу. Понял. Хорошо. Э, расскажите, пожалуйста, вот ваша работа уже, наверное, стала ли, знаменитой, одна из самых знаменитых, «Королева Англии», да? А, расскажите, это вот как история ее создания, этой работы? Ну, это немножко, может быть, прозаично выглядит, не столько романтично, как это подано журналистами. Ну, тут довольно-таки такая романтичная история была, что я работал с Вадимом, как бы теперь уже Майком Рональдом Киплингом, а тогда Вадим Коряка, да, и... Житомирский да, журналист. Да, да, да. И потом, когда оказалось, что он является родственником королевы, то это было предложение сделать подарок, ну, по-моему, Рождества или на день рождения. И я предложил портрет. И вот таким образом, собственно, родилась такая идея я ее выполнил, А Вадим отправил. Получает. Хорошо, мы по -по посмотрим, найдем ли мы ее в интернете. Найдем? А -а -а. Когда, да, да, есть, есть, есть. Когда для монтажа подверстаем, покажем ее Хорошо. зрителям. Хорошо, следующий вопрос. А какая для Василия Вознюка самая дорогая работа? Э, дорогая не в плане финансовая, да, а душевная, которая на душе легла. Ну, мне кажется, что наиболее такая, скажем так, спонтанно появилась, неизвестно откуда из воздуха. Есть такая несколько работ, из карикатуры, в принципе, это фонтан Украины. Он так возник, и я так на столько лет, эта работа, все проходит какой-то такой красной чертой, и воспринимает ее, как и сторонники, говорят, рабочего класса такие, буржуа, и все одинаковые над тему смеются. Так что я думаю, что вот это удачная работа. Хорошо понял. Напомню, наше интервью было заранее анонсировано с вами uh -huh. и пользователи интернета могли ставить, ну, задавать интересующие их вопросы. И вот я зачитаю один вопрос пользователю под ником симфимака пишет, поздравляет вас с Днем Афганца, Спасибо. который прошел на днях, и вопрос, значит, что главное вы вынесли из Афганистана в духовном плане? Ну, я думаю, что я получил то, что зачем поехал, собственно, как бы. Мне хотелось всегда быть Рядом с людьми, которые на, на самом острие находятся в жизни. И этот острие в буквальном смысле оказался именно Афганистаном. И, и то, что я вывез оттуда, что для меня это действительно, там это мои друзья, скажем так, братишки, которые, говорит, плечо в плечо прошли, говорит, и до сих пор это, практически родственники не стали. И я думаю, что это, я скажу, опора и ориентир в жизни, скорее всего, так можно формулировать. Я понял. Напомню нашим зрителям, Василий был, уч, принимал участие в Афганистане, был ранен, лечился в госпитале. Вы сказали, что в Афганистане проявляется много чего человеческого в характере, в действиях. А все-таки, вот следующий вопрос, что такое для Василия Вознюка подвиг? Ну, это как бы есть формулировка, там, на высшее, говорит, духовное проявление человеческой сущности, в принципе это высший, ну, это высший полет, это, можно сказать, высший пилотаж человечности. Это, это можно столько и пить, это, в принципе, об этом говорить, но для меня что-то это, это самая высокая планка человека. Василий, может быть вопрос не такой, не будет уместный, но все-таки для наших зрителей можете рассказать непосредственно, который с вами случай случился в Афганистане, случай подвига ваших товарищей, близких, как вы говорите, братишек? Ну, ну я сказал бы так, что я буквально я вспоминаю, действительно, тут можно вспомнить, скажем так, безличие, но мне запомнился один случай он ну, в принципе, даже так потом, как оказался ну, записан, такая есть энциклопедия групп, Говорит, там записано, что во время переправы на БТРах через горную речку там, там один из БТР перевернулся и короче один из молодых наших бойцов, там я помню, что он с Урала, ну я не, я не был лично с знаком, вот БТР перевернулся и тогда четыре человека сорвали тонуло, потому что был большой груз, ну там боеприпасы, там разгрузки, что-то и вот парни нашли в принципе в быстрой реке, ну километра за полтора где-то от этого места говорят в трагедии ну, поразил тот случай что вот, когда его достали парня вот, лицо было перебито потому что по камням этим когда-то по самому дну то что он был пулеметчик и в руке он держал пулемет и он был как бы зажат и вот с этим пулеметом собственно его так он не выпустил смертельно вот, да и так ножом пришлось э, отгибать пальцы чтобы этот пулемет у него как бы отобрать и вот это такое настолько ярко таким, ну, там масса таких примеров, что это можно вспоминать и вспоминать. Я понял. Хорошо, спасибо. <coughs> Раз мы уже начали про термины говорить, подвиг mm -hmm. что для Василия Вознюка э, означает термин «дружба»? Ну, это, наверное, это также одна из высших планок. Это, можно сказать, что дружба именно позволяла совершать и подвиг где говорится, нам можно было его увидеть, то в Афганистане. Ну, потому что из-за дружбы там, ну, что такое война? Это катализатор. Катализатор чувств человеческих качеств. Если человек гнилой, то он в мгновение там становился гнилым, собственно. Это проверка, собственно. Про... Ну, Про... настоящая, Про... да, настоящая проверка, да. А если человек там, ну, выше, почему, говорит, такая братками выходит, Брать... братишки, говорит, из Афганистана? Да потому что когда человек стать человеком такое расхлебал, говорит, и не один путь соли называет, а там причем при помощи пота, то это дружба, я считаю, что это наивысшая связь между людьми. Uh -huh. Василий, а сколько у вас всего работ? Вы можете так назвать цифру? Вот недавно в школе такой же вопрос задали, я когда задумался, так честно говоря, никогда не вел статистику и задумался действительно так. Я спрашиваю, о чем, когда нам ждать большой выставки Василия Вознюка Работ Василия Вознюка Тут говорит, очень говорит, хотелось бы... Хотел, да, хотел просто объяснить, почему, говорит, не всегда я могу ее провести, потому что я не могу работать, что называется, в стол для себя, то есть накапливать работу. Все работы, которые у меня есть, это для чего-то, либо заказы. И в таком случае, раньше, когда не было, собственно, ни, ни сканеров, ни, ничего, говорит, такого подобного, работы просто ушли на руках. Там, ты знаешь. А теперь появилась, когда возможность такая, вот, вот, накапливал хоть немножко эти работы. Ну, по мере того, что есть, есть возможность такая. Есть кажется, и серьезная, и веселая работа. Можно показать. Была бы инициатива. Будет скоро выставка. Желательно, да, возможно будет. Ожидайте. Да, дождитесь. Я понял. Хорошо, такой чуть-чуть философский вопрос. Какими бы работами вы сравнили бы две эпохи. До 90-х и после 90-х? Ну да, да, правильно, говорят, я, мы перед этим говорили, как насчет <свят> квадрата Малевича. Я, наша была бы эпоха, именно после 90-х, именно 90 Вот я, современную эпоху. Да, и современную эпоху я бы сделал бы такую, именно этим квадратом бы и нарисовал бы, наверное. Оно бы все объясняло. <свят> да, да, да. А прошлое, я думаю, что немножко был дух романтизма все-таки больше таким, как бы в тому время присущ. Как бы там и комсомольские стройки. И какие-то там другие говорит, более романтичные мероприятия, которые проводили, увлекли молодежь и как бы создавали для нее какой-то антураж. Теплые тона? Да, да, это теплые тона, действительно. Потому что сейчас ну, такая прозаика, такая, такой прагматизм, который убивает практически любую романтику. Угу. Ну вот в таком ключе, наверное. Хорошо, спасибо. Любимый художник Василия Вознюка. Ну, честно говоря, у меня нет такого, как бы, как, бы, как говорит, не сотвори себе кумира. Но... я у каждого художника, ну, талантливого, настоящего мастеров, не то, что там ну, какой-то абстракции ну, даже, ну, в принципе, в абстракции можно найти какую-то прелесть. Но именно у мастеров таких настоящих, которые владеют по-настоящему кистью, там, и другими, говорится, какими-то стилями, это, изображения, я думаю, что тут mm -hmm. вот и старые мастера, есть и современные, есть и портретисты, и пейзажисты, и на мастера мастера да, Назовите два-три, Так, чтобы вот э, зрители да. нашего канала смотрели а -а -а, и загуглили да, бы, да, и нашли ну, бы ну, в принципе, посмотрели бы. портретистов мне нравится современный Шилов. Вот, я, да, вот российский художник, вот Шилов, да. В большинстве таком, Вот на него бы летел, потому что мне действительно портрет очень нравится, вот, как жанр. Mm -hmm. Хорошо, Хорошо, спасибо. Э -э как чувствует художник Василий Вознюк, э что будет с человечеством без гуманизма? Ну, ну, опять тут... такой философский <с вопрос, тонкий. Да просто человечество не будет без гуманизма. Я считаю, что... Кто-то сказал, что красота спасет мир, а я считаю, что благородство и гуманизм только может теперь остановить это немножко это наше свистопляска, то, что творится. Но есть же такое понятие, зачем-то эта дорога, которая не ведет к храму. Вот это любой можно ответить. Разве мы идем к чему-то святому, хоть и создаются тут повсеместные эти храмы. воздвигают и крестами люди друг друга обвешивают. Там, это, но святости от этого не добавляется. Это храм это внутри человека, да. Ну а какой храм сейчас, когда там калькулятор да. Что чувствует Василий Вознюк? Именно. вот в этом ключе, ну, не говоря, честно говоря, смятение, скажу так. Но, ну и как художник, оно, ну, мутное время очень. А, ну, какой художник любит мутные краски? В конце туннеля есть свет? Ну, это непременно. Непременно это, как бы, история человечества показывает неоднократно, что сколько это было смуты, время смуты, мракобесия, и все время это, ну недаром я говорю, каждое время есть свое средневековье. Вот мы как раз этот период сейчас переживаем вот на высоком технологичном уровне. Угу. Э -э как бы вы, у нас серия таких философских вопросов, как бы вы изобразили Бога или душу? Ну тут, я говорю, не моя мысль, мне когда-то понравилось такое очень, это, наверное, по-моему, все задают этим вопросом, что такое Бог. А мне понравился ответ одной бабушки который задает на вопрос внучки. Бабушка, что такое Бог? Бабушка так говорит, на секунду задумалась, посмотрела на внучке и сказала, Бог это совесть. Вот и все отношения, говорят чувствую, совесть у человека, есть она или нет. Значит, с Богом нет совести, ну значит нет в Бога. Вот так это ответ. Я считаю, что Крас ответ. красивый ответ. И, и заканчивается наша передача. И последний вопрос. Что вы считаете самым главным в жизни? Ну как бы это, это в принципе, называют это смысл жизни. Я когда-то там даже так ну, набрался и сказал, что я знаю, что такое смысл жизни. Он сказал, ну вы наглец, ни одно поколение человечества бьется на этим вопросом. Я говорю, смысл жизни в том, что как можно быть чаще, чем быть человеком. Ну конечно, мы все люди, есть у нас свои слабости, быть человеком постоянно это невозможно, но как можно быть чаще стараться быть человеком. Я думаю, что в этом и есть наш смысл. Спасибо большое. Пожалуйста. Вы смотрели интервью недели. У нас гостем был Василий Вознюк, художник, карикатурист мирового уровня. Спасибо, Василий. Спасибо вам. Надеюсь, что еще запишем несколько интервью. Надеюсь. До свидания. До свидания. Bene, si tu la parla mia americano. quando si fa l'amore sotto la luna, come da bene, non cave di hai l'americano